Ну вот, настало утро. Сейчас где-то 5:30. Это уже 31-е. Я отдохнул, поспал. Вот сейчас где-то около Ейска. Ну что, будем продолжать. Ну ладно, давайте. Синие качели, играет детвора. Песен под гитару не унять до утра. С 1 на 3 и так целый день. Я ищу во сне тебя все сильнее. Разноцветным небом тебя опишу, астраханцем ветром тебя расслужу. Не реви, полынь полный будет тебе. Я тебя сорвал на память об Эсте, чтобы видеть, слышать, чем живет Элиста. Чтобы видеть, слышать, чем живет Элиста. И пройдут года, и остынет день, и развеет время след моих друзей. Но настанет так, мы вернемся к тебе, там, где дом родной в моей Элисте. Чтобы видеть, слышать, чем живет Элиста. Слышать, чем живет Элиста. Чтобы видеть, слышать, чем живет Элиста. Чтобы видеть, слышать, чем живет Элиста. Слышать, чем живет Элиста. Итак, добрый день, друзья. Я нахожусь в Махачкале. Это городской пляж за мной. Здесь хорошо. Много интересного, вкусного.
Рекомендую всем приезжать и отдыхать. Пойдет. Сегодня я испытался. Вот. Сегодня волны примерно сантиметров 40. Ночью было лучше. Я был здесь 12-го. Так вот это было волны. Где-то 50, наверное. Все очень хорошо. Сегодня 1 августа 2015 года. Сейчас я вам дам фотографию. Сейчас, значит, что будем делать? Сейчас я иду, потому что сегодня я взял на концерт билет. Фотографировать. Ну и фотки вам потом вставлю. Всем удачи! Здравствуй, город мой любимый, здравствуй, вольная страна. Я соскучилась, мой милый, на чужбине без тебя. Это небо, эти звезды снились часто мне во сне. Этот снег и эти горы, сердце рвалось к тебе. Это небо, эти звезды снились часто мне во сне. Этот снег и эти горы, сердце рвалось к тебе. Я открою свое сердце, это все лишь для тебя. Город мира, город солнца, я скучала без тебя. Я открою свое сердце, это все лишь для тебя. Город мира, город солнца, я скучала без тебя. В этом городе везения счастье я свое нашла. Наша гордость и терпение — это счастье для меня. Это небо, эти звезды снились часто мне во сне. Этот снег и эти горы, сердце рвалось к тебе. Это небо, эти звезды снились часто мне во сне. Этот снег и эти горы, сердце рвалось к тебе. Я открою свое сердце, это все лишь для тебя. Город мира, город солнца. Ну вот, друзья, я и оболванился. И всего 300 рублей. Все, готов на концерт. Пора в гостиницу. Так, мы отправляемся на концерт.
всеоружие. Вперед и с песней. Я открою свое сердце, это все лишь для тебя. Город мира, город солнца, я скучала без тебя. Я открою свое сердце, это все лишь для тебя. Город мира, город солнца, я скучала без тебя. Я открою свое сердце, это все лишь для тебя. Город мира, город солнца, я скучала. Красивые глазки, словно из светлой сказки, мир расцветает лишь для нас. Ангелом лишь ты будешь, сладко меня полюбишь, ты мой сапфир, ты мой алмаз. Па-пара-па-па-пара, па-пара-па-па-пара, па-пара-па-па-пара.
тихо засыпать. Ведь твою любовь не хватит слов мне, чтобы тебе сказать. Я разделюсь счастьем, если ты навсегда. Если ты навсегда. Ты мое все самое-самое. Для тебя я самая-самая. Поцелуй все заново, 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 заново. Вся твоя и я.
все. Я, похоже, уже выехал с Махачкалы. Я только не помню, чтобы знак был выезда. Вот, конец населенного пункта. Вот, теперь мы едем в Дербент. Точнее, конечно, не сам Дербент, а Хазар, село такое. Вот, я на карте посмотрел, оно мне больше понравилось. Ну, а 10 числа я хочу опять вернуться в ту же гостиницу, где мы сегодня выехали. Вот, я уже забронировал место, я заказал билет, вот, на Согдиану. Так что будем ехать дальше. Теперь немного техническая сторона, чтобы вопросов не было. Ни сейчас, ни в будущем. Ни в комментариях, нигде. В общем, снимаю я на телефон, смартфон Sony Xperia Acro S. Вот. Специально купил зарядное устройство, скажем так, как она называется-то, док-станция. Док-станция, которая ставится в машину специально для Sony Xperia Acro S. Сейчас я вам его покажу. Смотрите. Вот так оно выглядит. Вот. Я думаю, что для новых телефонов Z есть такие же подобные устройства. И вы можете поставить и навигатор, и видеорегистратор. Все на один смартфон. И прикупить что-то подобное, как док-станция. Подзарядное устройство. Так, ну все, я, короче, отправляюсь в путь. Выключаюсь. До встречи.